лишь черный бархат, на котором забыт сияющий алмаз, сумею я сравнить со взором ее почти поющих глаз. Ее фарфоровое тело томит неясной белизной, как лепесток сирени белый под умирающей луной. Пусть руки нежно восковые, но кровь в них так же горяча, как перед образом Марии неугасимая свеча. И вся она легка, как птица осенней, ясною порой, уже готовая проститься с печальной северной страной.